ни в одной вере, ни в одном месте не кричит он, не падает одержимый человек нечистым духом, а только в православной вере, в православном храме. И при Ежехерувимской, и в евхаристическом каноне, когда тело становится, преображается в дары. Это запоминайте и другим наказывайте, чтобы в эти моменты он нигде, ни в одной вере не кричит, а только православный, именно православный. Как бы он проклятый не брал, Бог сильнее.